Да. «Ты моя любовь навечно, никогда не бросался такими словами, но сейчас это кажется мне человечным, и небо ближается новыми цветами. Кровь кисти полотна небрежно заточенного, звучащие под мысли истонного мастера, ты из своих век взглянешь на солнце, нежно исправишь всю ситуацию. Колодец твоей неведомой прострации». Заполнишь целые гости любви, не распишешься под сублимацией При новом открытии буйной реки. Кислотная буря не движет общественность, и мы уж давно ее не указ, Покуда сильны над нами желания лесные. Э, до того момента видим жизнь и без нас. Немного историй, немного абстракций, и насекомые сойдутся во тьме. Проникнись и ты, наконец, духом странствия того, что снится мне и тебе. Спасибо. Ну и последнее.